Ребята, всем привет! Сегодня на обзоре будет у нас мост от БелАЗа. Вот здесь разбила посадку под палец, ну и вот здесь вот на торцах большая выработка. Все это дело будем устранять. Вот здесь вот такая, наверное, в миллиметров 5 выработка. А вот здесь еще больше. Вот она. Здесь, наверное, сантиметр везде. Может, да, здесь вот еще больше сверху. Это сейчас все уже зачистили. Почище все стало. Сейчас будем потихоньку начинать колдовать. Так, ребят, вот эту всю воронку заварили в автоматическом режиме. Отодвигал, виток делал, отодвигал. Ну и в таком режиме, короче, здесь 6 слоев накинули. Сейчас все это торцанем, проточим. Вот. Пока станок отсюда не будем снимать, чтобы мало ли еще, если где надо подварить, то подварим. Вот. И все, потом станочек перевесим туда. Вот с этой стороны, я тоже думаю, в автоматическом режиме вот эту яму заварим все. И уже будем протачивать и наплавлять, уже под размер делать. Все, ребят, здесь на этой стороне тоже в автоматическом режиме все заварили. Руками ни тут ничего не подплавляли. Так получилось здесь удобнее. В конце все заторцуем. И все. Сейчас будем протачивать весь диаметр. Вот здесь уже все торцанули, все четко. Вот здесь будем чуть-чуть не дотачивать и отсюда начинать плавить. Так, ребят, все расточили под наплавку. Вот, и, видимо, раньше уже кто-то ее ремонтировал, это отверстие, этот мост. Вот здесь, потому что он там в серединке поры есть. Вот поры здесь, и они маслом напитаны здорово. А вот здесь вот вообще вот это вот дырка большая такая. Мы уж думали, что это даже вторая тавотница может была когда-то или чего-то здесь. Просто туда влезать, этот штучка это. Вот столько вот ковырялка такая, и вот туда больше сантиметра влезает. Сейчас по максимуму все эти поры почистим и будем уже наплавлять. Все, наплавку, ребят, запустили. Наплавка будет очень долгая. Наплавлять дофига. Вот эта штука 23 сантиметра посадка. Поэтому сейчас будем наплавлять. Если будет оттуда из этих пор подкапывать масло, будем останавливаться, протирать и дальше плавить. Наплавляем, ребят, уже за, больше середины, короче. Луч пробивает. Чуть больше середины ушло. Масло мешает. Вот. Нет, да капельки появляются. Где можем, вытираем, докуда можно подлить. Сейчас уже ближе туда пройдем, уже будем с той стороны вытирать. Вот. А так останавливали один раз, вот сейчас стеклышко почистить и наплавляем дальше. Масло видно вдалеке.
А? Не, не падал. Может, все в машине когда? Наплавки у нас все готово. Наплавка длилась ровно 1 час и 5 минут. Останавливали 3 раза, почистить сопло от окалины. Все. Где были подтеки масла, вот из пор давило, все на ходу руками тут подтирали, вытирали тряпочкой. Вот так вот целый час наплавляли. Вот все плотненько, все четненько. Потом здесь в конце подторцуем. Там у нас уже подторцовано. Все, сейчас все остынет, потому что все очень горячее. И будем уже растачивать. Все, ребят, у нас все готово. Все срезали, зачистили. Только у нас осталось вот эту штучку зачистить, забыл. Вот, поры, значит, где сильно давило масло, там вот оно и есть. Вот здесь маленькая точка, вот, и вот здесь вот вверху. Дальше уже точка оттовотницы. Вот, как бы так. Это вот откуда масло сильно фигачило, вот там они и не проварились. Все, сейчас ставим, покажем пальчик, как вставляется. Так, давай, пап. Маслицем помазали. Не знаю, на пальчике где-то вроде шлифованный, но какие-то он полосы оставляет. Вроде все почистили на нем, но после шлифовки вроде шлифованный, но, блин, кажется, что... Не кажется, а какие-то полосочки все равно оставляют. Тяжелый слишком.
Вверх-вниз качается. Вот. Угу. Тяжелое ухо. Надо и палец было мазануть. Да, все. Идеально. Так, все, ребят, значит, такая была работа. Вот. Да шататься откуда будет. Такая была, ребят, работа. Посадка 230 миллиметров. Вот, сильно были разбиты щечки. Особенно вот это. Это не очень сильно, а вот это очень сильно. Вот, ну и все, таотницу мы не пропускали, ее просверлили насквозь. Все, сейчас зачистим вот эту штуку, приварку, и все. Поедем домой. Все, ребят, всем пока. Вот раз повезло. Да. Потому что и палец, и этот помазанный. И палец, и отверстие. О, ну вообще. Супер. Супер мастера. Блин, вообще класс.